Пустыня, пустыня, обитель тоски. Вокруг голый камень, колючки, пески. О, как для души утомителен путь! Палит сильно солнце, сжимается грудь, и хочется плакать и криком кричать от мук бесконечных. И как устоять? Пустыня, пустыня, идущих следы, и нет в ней ни жизни, ни капли воды. Я шла по пустыне, песками брела, а в сердце сгущалась неверие мгла. И я возроптала: «О, Боже ты мой, зачем же повел меня этой тропой?» Все раньше имела я деньги, успех, не знала ни в чем недостатка. Для всех была я желанной, была дорогой. За что же пустыня легла предо мной? Откуда болезни? Откуда нужда? Где хлеб? Где покой? Где живая вода? Тут голос небесный меня вдруг настиг, и стало мне стыдно от мыслей своих. Промолвил мне он: «Вспомни свои же слова, когда ты мне сердце свое отдала, когда ты сказала: „Я верю, люблю тебе, Иисус, жизнь веряю свою“. О, разве я мало явил для тебя любви своей ласку? О, разве я зря прошел через муки кровавые те и был беспощадно распят на кресте? Ты разве не знаешь из книги моей, что было с народом, что вел Моисей? Как часто в нужде на меня он роптал, в неверии судил, оттого погибал. Перед ним проходили мои чудеса, но как же его были слепы глаза! Легко забывая всю милость мою, не верил, что благо ему я творю. Зачем же сомнением ты волю даешь? О, лучше души вопль ко мне свой умножь! Всем сердцем до боли ко мне возови, в молитве, в слезах покаяния приди. Как только в смирении предо мною падешь, так сразу же источники жизни найдешь. Они изольются живою водой, и явится милость моя над тобой. Прослав мое имя, хоть тяжек тот гнет, пусть вера твоя далеко все шагнет. Получишь ты силу, и страх убежит, пустыня тебя уже не устрашит. Со мною пройдешь ее быстро, легко, и дух твой воспрянет в тебе высоко. Не будешь ужаждать, с тобою всегда журчать будет рядом живая вода. Пустыня, пустыня, то важные дни, для всех испытанием служат они. Пройдет по пустыне ведь каждый из нас, где вера проверена будет в свой час. Аминь.